Виктор Антонович Садовничий, ректор Московского государственного университета имени Ломоносова, заведующий кафедрой математического анализа механико-математического факультета МГУ, директор Института математических исследований сложных систем при МГУ, вице-президент Российской академии наук, президент Российского союза ректоров, президент Евразийской ассоциации университетов, доктор физико-математических наук, профессор, специалист в области математического моделирования и математической теории сложных систем, награжден российскими и зарубежными наградами. В 2004 году Виктор Антонович Садовничий был назван Человеком года в номинации «Образование и наука» проекта «Люди года». Под научным руководством Садовничева подготовлено более 65 кандидатских и 15 докторских диссертаций, автор около 300 научных работ, в том числе 40 монографий, учебников и учебных пособий. Есть такое мнение, что российское образование в свое время впитало очень много из традиции даже византийского образования, а затем европейского. Советская система образования с точки зрения многих специалистов была одной из лучших или даже самой лучшей в мире. В свое время, когда в Советском Союзе произошел выдающийся технологический прорыв, я имею в виду полет Гагарина в космос, Джон Кеннеди говорил, что советские граждане завоевали космос, сидя за школьной партой. У меня вопрос. Ваше отношение к модернизации образования, которая происходит в современной России? Вы правы, что, конечно, система образования нашей страны имеет хорошие традиции и действительно была очень сильной. И всякое преобразование должно начинаться с того, чтобы продумать, как сохранить традиции, как сохранить достигнутые богатства. И, конечно, отвечать на вызовы. То есть стоять на месте ни одна сложная система не может. Системы должны развиваться. И вот всегда мы натыкаемся на то, что путь развития мы выбираем не очень продумав. И мне кажется, что наряду с тем положительным, что было достигнуто все-таки в таких процессе реформирования нашей системы или преобразования, было много и ошибок, непродуманных вопросов. И вот наша задача учиться на этом с тем, чтобы все-таки выполнить зов предков. Наша система образования должна быть по-прежнему одной из самых сильных в мире. Я уверен, что все предпосылки для этого есть. Народ наш очень богат талантами. У нас менталитет к обучению, к образованию, он традиционен, у нас в крови. И, конечно, у нас есть все условия сейчас и в университетах для развития системы образования. Очень главное и очень важно выбрать правильные пути вот этого реформирования. Нужна осторожность, нужны многоточия после каждых решений, чтобы еще раз продумать. Нужны возможные варианты изменений. И очень опасно решать быстро, непродуманно и вроде бы окончательно. Непростой вопрос, конечно. Стратегия развития МГУ, в чем она заключается? МГУ должен быть лучшим университетом мира. Мы ставим эту задачу, идем по этому пути, многое сделали. Я думаю, что вот такой долгосрочной перспективе мы должны достичь более устойчивого развития инновационного, то есть применение фундаментальных результатов в конкретных направлениях, в конкретных приложениях. Мы пока живем немножко старыми традициями, что мы занимаемся фундаментальной наукой, мы исследуем, получаем, остальное не наше. Вот вызовы времени таковы, что мы должны продумывать, как дальше наши результаты будут применяться. И вот в программе развития у нас стратегической стоит задача строительства такой технологической долины университетской. И эта технологическая долина как раз ставит цель вот, построить цепочку от буквально поиска талантливых школьников до поиска талантливых студентов, до
поиск талантливых аспирантов, исследователей и, наконец, строительство лабораторий и небольших производств, способных делать технологические прорывы. Вот, собственно, это главная задача. Замечательно. Не могу не задать следующий вопрос, хотя понимаю, что реализация этого вопроса непростая задача. Дело в том, что очень много у нас молодежи обучается в российских вузах, в хороших вузах, но в то же время очень ограничен доступ в Московский государственный университет, поэтому в обществе очень часто говорят, что вот если бы наши лучшие дети, именно лучшие, я имею в виду талантливые, очень подготовленные дети, могли бы продолжить обучение в Московском университете, это была бы очень сильная поддержка для подготовки кадров для Абхазии. Можно ли надеяться на то, что хотя бы посредством квотирования какая-то помощь в этом плане Абхазии будет оказываться со стороны вашего университета? Ну, во-первых, у нас довольно много ребят из Абхазии учатся, и в этом году, вот я только что подписывал приказы, 3 очень способных человека поступили на ведущие университеты в Московском университете, на ведущие факультеты в Московском университете. Но если ставить вопрос шире, то, конечно, это должно быть и государственной политикой, потому что направление учащихся из других государств, пусть хороших, дружественных нам, но все-таки это государственное задание. То есть это то, что должно уходить в госзадания и в бюджеты университетов, московскую и других. Мне кажется, что вот этот вопрос до конца не решен. Вот надо больше то, что вы назвали, квотировать, но квотировать не численно на бумаге, а квотировать с поддержкой, соответственно, бюджета конкретного университета. Ведь сейчас университет живет по госзаданию, то есть фактически по подушевому финансированию. Вот я очень разделяю вашу позицию, что и мы готовы брать значительное число иностранных студентов, ну, кроме тех, кого мы можем брать по закону: Белоруссия, Казахстан, Таджикистан, но для этого надо решить ряд общих для нашей системы образования вопросов, а именно решить вопрос о госзадании. Спасибо большое. Добрый день, друзья! В эфире кафедра лекции на абхазском телевидении. Российский математик, академик Российской академии наук, с 1992 года по настоящее время ректор Московского государственного университета имени Ломоносова, президент Российского союза ректоров, президент Евразийской ассоциации университетов Садовничий Виктор Антонович, гость нашей программы. Я передаю вам слово. Для меня большая честь выступить в Абхазском университете, рассказать о тенденциях в образовании, современном образовании. И, конечно, я еще не знаю случая, когда бы ректор брался рассказывать о мировых проблемах образования и не вспоминал бы свой родной университет, и не показывал бы примеры из своего университета. Поэтому, безусловно, я по ряду позиций буду апеллировать к примерам удачным или очень удачным, или, может быть, и сомнительным, которые проходили и в нашем образовании, в нашей системе образования. Прежде всего, я хотел сказать, что мы живем в эпоху, когда очень обострился вопрос, каким должен быть современный университет. И существуют разные подходы, разные модели, разные точки зрения на то, как развиваться в системе образования. И, может быть, сейчас мы находимся как раз на пике этой дискуссии. И, казалось бы, ну, хорошо, поспорим и пойдем дальше, но на самом деле выбор пути системы образования – это выбор и пути национального развития. Система образования не может быть абстрактной. Вот, научили складывать, умножать, произносить, читать, писать, творить, не касаясь вопросов, в какой стране находится университет, кто студенты, какие стратегические задачи ставит университет, для кого готовятся молодые люди и как они будут дальше жить, управлять государством, потому что именно они будут через 15-20 лет главные герои на пространстве государственном.
И естественно, что каждая страна задумывается о том, что система образования – это, во-первых, скрепа государства, она скрепляет любое государство, а с другой стороны, это будущее государства. И на самом деле дискуссия о выборе пути, хотим мы того и не хотим, носит глобальный характер, а порой это и характер, связанный с безопасностью развития государства, вот в этом понимании. И, естественно, каждая страна старается доказать, что ее система образования лучше, потому что она вот достигла того. Тогда у нее будет больше сторонников, больше партнеров. Это естественно. Каждое государство к этому стремится. И след у нее будет больше экономических возможностей, больше путей овладевать пространством. Ну, а может быть, кое-кто, не хотелось бы даже допустить, даже миром. И естественно, что вот дискуссия о выборе пути является, на мой взгляд, вопрос пути развития системы образования, на мой взгляд, вопросом номер раз. Наиболее острые вопросы сейчас, уже это понятно, вот возникли между тремя блоками вопросов или тремя такими накопленными базами данных, как развиваются те подсистемы образования из этих трех блоков. Но прежде всего это американская система образования. Она исповедует современный технологический университет как образец университета. При таких университетах существуют технологические долины. Это университет с огромным эндаументом, то есть таким фондом своего развития. Порой эндаументы достигают 30 миллиардов, 50 миллиардов долларов. И сам фонд развития уже позволяет университету приглашать крупных ученых, нобелевских лауреатов. Есть университеты, где 50, 40 нобелевских лауреатов. Естественно, это требует огромных средств для того, чтобы создавать необходимые условия. Ну и, конечно, само понятие технологической долины предполагает, что современные лаборатории, современные корпуса. Я немножко к этому подойду. Американская система образования построена и на том, что они привлекают талантливых студентов с очень разных государств, это не запрещено никому. И эти талантливые студенты окунаются в эту довольно конкурентную среду в университетах и в молодом возрасте погружаются в лабораторные работы, преподают на кафедрах, меняют университеты, перемещаясь из одного университета в другое. И фактически идет конкурентная борьба каждого человека за свое место вот, в ступени, научной ступени, за свое место будущей карьеры. Ну, безусловно, у американской модели есть неоспоримое достоинство. Она сумела сконцентрироваться на более высокой ступени образования, чем первые курсы, а уже на магистратурах, постградуэйт, PhD, сосредоточила все значительный потенциал со всего мира. И, конечно, мы видим и по открытиям, и по научным достижениям, такая система образования себя демонстрирует. Безусловно, у этой системы образования есть недостатки, и с моей точки зрения, с нашей точки зрения, эта система образования не замечает на первых порах понятие фундаментального образования. Тем самым понятие фундаментального образования ведь относится к гуманитарный блок, формирование менталитета, воспитание, то, что делается у нас на первых 4-5 курсах. Это как бы не относится к главной линии, а все определяет Его Величество конкуренция и цель, поставлена перед молодым человеком. Он должен сам позаботиться о себе. Ну, конечно, здесь скрытая идея, подготовка таких людей, это со всего мира, это, конечно, распространение влияния и образа жизни, и всего, что есть в этой богатой, экономически богатой стране. Есть второй блок, я уже сказал, их 3. Второй блок – это европейская система образования. Она
тяготела больше в прошлые времена к классической модели, гумбольдтской модели, и она разная, но столкнулась в послевоенное время с важным таким для себя, я бы сказал, труднопреодолимым барьером. Европейские страны стали быстро впитывать в себя приезжих из разных стран. Это Египет, Африка, Южная Америка, страны вот, Восточной Европы. И, естественно, вот, университеты европейские запестрели очень разными составами. Это началось еще и в школах у них и так далее. И Европейский Союз, главный такой экономический регулятор, озаботился о том, чтобы надо же узнавать выпускников разных университетов. У них разные подготовки, у них разные начальные стартовые условия. Да и цели, и задачи у таких студентов разные. И школьников, кстати, тоже разные. Значит, нужны стандарты, по которым можно уравнивать узнаваемость выпускников, узнаваемость специалистов. Вот так постепенно в дискуссиях, я участвовал в некоторых дискуссиях. Причем вначале это было очень такое сырые дискуссии, наверное, 5 примерно я участвовал. Начиналось с Лиссабонской конвенции, а потом вот была принята так называемая Болонская система. Ее главное достоинство состоит в том, что есть стандарт, 4-летний бакалавр, правда, при 11-летней школе, надо в уме иметь в виду. Но сейчас они, как правило, переходят на 3-летний бакалавриат, то есть 11 лет школы, 3-летний бакалавриат. Но все-таки есть ступень образования бакалавра. Вот, допустим, через короткое время он будет 3-летний, и дальше есть магистратура. Само понятие магистратуры – это научная ступень. Это человек, который магистр, так, из всех, там, из латыни, это ученый. Поэтому есть понятие магистра, которое предполагает, что человек решил заниматься наукой какой-то. Может быть, один закончил биологический факультет, хочет экономистом стать, а второй закончил юридический факультет, захотел психологом стать. И вот они переходят в ступень, на следующую ступень, вернее, хотят перейти на следующую ступень, получить уже степень магистра. Как правило, это не продолжение бакалавра, как правило, это смена направления. То есть бакалавр – это как бы образование, оно общее, оно вот связано с тем, что даются общие понятия. 4-летнее образование, 3-летний человек подготовлен дальше двигаться. Но есть но. Непрерывно в Европе бакалавр в редких случаях может продолжить обучение в магистратуре, потому что все-таки финансовые барьеры. Не так богаты в среднем семьи европейских жителей, и надо накопить какие-то средства, а, как правило, там есть еще и традиция, что родитель после этого уже своего ребенка не опекает. Вот вы можете мне поверить, я знаю многие семьи германские, когда довольно благополучная семья, доучив ребенка до бакалавра, говорит: теперь иди снимай квартиру, то есть, хотя в семье есть квартира, иди работай, и если хочешь, там, можешь учиться магистром. Я говорю: это что, в семье такое? Нет. Это такой менталитет. То есть уже дальше родители не так опекают, как мы. Знаете, как у нас папа баюкает ребенка в колыбели, говорит: там моя дочка, ученым может и не быть, но кандидатом быть обязан. Да? Вот. Я тебя доведу до этой степени. Вот. Другой менталитет. Итак, Болонская система – это все-таки система стандартов. Система, которая старается в Европе установить порядок, и он очень связан, этот порядок в образовании, с порядком экономическим. Потому что там единая валюта, нет границ, и все должно свободно перемещаться. Но позвольте мне такое сказать, ведь это же, если говорить в целом, не шаг вперед. Пусть на меня не обижаются коллеги, если кто будет слышать из зарубежных коллег, все-таки это шаг навстречу интеграции.
А хотелось, чтобы университет делал шаг вперед, чтобы он был уникален. И вот возникает вопрос, могут ли быть одинаковые университеты? Вот, на мой взгляд, никогда. Если университеты становятся одинаковыми, это уже для университета беда. Каждый университет должен иметь что-то свое. В этом задача университета, они должны быть разными. И поэтому всякая стандартизация, на мой взгляд, это не шаг вперед. И кроме того, если мы хотим эту систему скопировать, то мы должны подумать о том, а как учить в магистратуре, что за этим стоит, кто будет платить, что это, бюджетная магистратура, или платить будут уже сами ребята. И во-вторых, а где моноподготовка? Моноподготовка, когда надо специалиста приготовить за 5 лет. И можно ли за 3 года приготовить специалиста, проектирующего авиационный мотор или ракету? На мой взгляд, нет. Вот таким образом остается открытым вот этот вопрос. И третий блок – это, я считаю, наша российская система образования. В ней происходят сложные процессы. Я отношусь к тем людям, которые не согласен с переходом вот таким волевым на болонскую систему. Естественно, я выступал, естественно, я доказывал. Вопрос предопределяется выше, министрами или выше. И много тут говорится, что это лучше, так же, как и по ЕГЭ, говорили лучше, оказалось не очень лучше. Вот. Но Московский университет избрал свой путь, он его демонстрирует, и мне кажется, что этот путь наиболее перспективен. Каков путь Московского университета? Прежде всего, у нас нет бакалавра. Вот. Мы готовим, как и готовили специалистов. 5 лет. Только мы перешли от 5 лет к 6. Современный российский закон это позволяет. Таким образом, уже математика на мехмате мы готовим не 5 лет, как мы с Олегом Алексеевичем учились, а 6. И называется фундаментальная математика и механика. Такая специальность. Но не по всем специальностям нам разрешило министерство иметь специалитет, то есть 6-летнюю подготовку. А вот есть законы, вот условно философ или там кто-то, историки должны быть бакалавры. Тогда мы, учитывая, что мы имеем особый статус, мы имеем специальный закон, посвященный Московскому и Санкт-Петербургскому университетам, я воспользовался этим правом и законом, ввел понятие интегрированный магистр. То есть, хорошо, условно, та специальность, где нет специалитета, вернее, это теперь называется направление, если профессионально говорить, то направление, где нет специалитета, 4 года, прекрасно. Получаешь диплом бакалавра и несешь его почетно домой. Но без испытаний каждый желающий зачисляется в магистратуру по тому же направлению. То есть, если он был историком, 4 года он окончил, а 2 года плюс еще историк по тому же направлению. Причем программы, естественно, согласованы. Не так, что, знаете, бакалавров чего-то, там одна программка, а магистр история другая. Все это монопрограмма, но только она разбита на 2 блока. Магистр, высшие 2 ступени, и бакалавр 4. И это называется, может быть, я придумал, интегрированный магистр. Таким образом, у Московского университета вот так устроена система образования. Мы утвердили собственные стандарты, собственные программы. Я покажу сейчас слайды. И учим ребят таким образом. Мы надеемся, что мы готовим элиту. Это выше, чем было ранее. Даже специалист уже не 5, а 6 лет. И все остальные интегрированные бакалавры тоже 6 лет. Значит, ясно, что это уже готовится элита, научная элита. Терпят, я не скажу, что с аплодисментами, терпят, пытаются всякие строить нам
барьерчики, задачки задавать. Ну, я математик, так, по крайней мере, на таком уровне решаю их. Вот. Но, безусловно, я убежден, что для страны и для будущей системы образования это лучший путь. Надо сказать, что вот мою идею эту поддерживают уже в разной прессе германские вузы, китайские. То есть в той или иной степени другие страны начинают понимать, что бакалавриат не спасает будущее своих экономик и технологий, главное. И вот я недавно прочитал подборку немецких публикаций по трудоустройству бакалавров и специалистов и магистров в компании и по их зарплате. Ну вот приоритет за специалистами и магистрами. То есть вот бакалавры сильно проигрывают при попытке устроиться. А там ведь по гамбургскому счету. Там кого зря компания не обязана взять, там никого не заставишь. Это ее собственные деньги. Таким образом, я думаю, может быть, я так надеюсь думать, что к этой идее будут склоняться все больше и больше людей. Но, может быть, возникнет вопрос, а что вот этот 6-й год добавляет? Этот 6-й год добавляет широту образования. То есть мы построили программы так, что вот есть 2 курса, когда общеуниверситетский блок сильно расширен. Что это значит? Значит, что на естественных факультетах читается теория искусств, читается культура мировая, читается язык более глубоко изучается, русская литература. И тем самым расширяется видение естественно-научной подготовки, специалистов по естественно-научной подготовке на окружающий мир. Аналогичные процессы и в гуманитарных науках. Читаются модели, начало каких-то операций, математика в определенном объеме, история науки, технической, естественной науки. И это вот как бы наша цель, что не просто добавил год, и кафедра может так свой спецкурс все дальше и дальше читать. Знаете, мы все понимаем, ученые, как только лишнее время, так завкафедра говорит, а можно я прочитаю еще свой курс, я тут читал, продумаем. Задача в другом. Задача вот в этих жестких наших программах, которые мы разработали, их около 100, расширить кругозор подготовки подготовленного специалиста. Еще одну идею вот была придумана мною год назад, межфакультетские курсы. Вот. Все-таки мне показалось, что вот эти стандарты все-таки еще имеют отпечаток консервативного подхода, научно-консервативного. То есть все-таки ученые советы факультетов тяготеют все-таки к основному блоку своему и трудно поддаются расширению этого блока в такие довольно хорошие, новые, смелые области новые. Естественный процесс, ученый совет старается, например, мехмата. Конечно, он старается вокруг математики так удержать этот интегрированный учебный план. И поэтому была выдвинута идея мною межфакультетские курсы. Что это такое? Я обратился к выдающимся профессорам, их было 137, и сказал, вот вы попробуйте прочитать курс, который не читался. Вы глубокий специалист. И объявите этот курс в интернете, и пусть к вам запишутся по электронному адресу слушатели. Мы освободили 1 день, среда, освободили там 4 часа от всех занятий во всем университете, окно такое сделали. И вот эти 4 часа посвящены межфакультетским курсам. Они в разных аудиториях, их 130 было. И выдающиеся профессора, я с ними встретился, вот так мы все обсудили, поспорили, стали читать эти курсы. Первая реакция в университете – придумка. У нас хватает нагрузки, это у нас отнимает час на кафедре, и что-то он придумал. Вот. Я послушал эту критику профессуры, такую, конечно, критику доброжелательную, и сказал, давайте 2 дня подождем. Вот. За 2 дня 20 тысяч студентов записалось желающими слушать межфакультетский курс. Я собрал деканов,
показал список, говорю, вот 20 тысяч ваших ребят смотрят чуть дальше, чем вы. Вот. И дискуссии в университете прекратились, и это стало вообще таким достоянием. Сейчас каждый считает, что это он автор. Но в этом году вот эта система межфакультетских курсов, она будет продолжена, и уже 230 профессоров захотели читать эти курсы. И я так, к слову, думаю, что, может быть, их сделать еще доступным дистанционно. Многие университеты другие просят, нельзя ли нам в каком-то виде получать эти лекции, они уникальные. Потому что это же профессора читают то, что в нее наболело, и то, что, где она очень далеко продвинутая, понимает. И чтобы это стало достоянием России. Мы над этим сейчас думаем, создаем такую базу дистанционного образования или ресурсную базу сначала. Сидит сейчас группа у меня над этим, и я думаю, что мы это сделаем достоянием широкого круга, и, может быть, конечно, по желанию поделимся. В каком-то виде, наверное, дистанционно сюда трудно пока, но, я имею в виду в онлайне, но, наверное, можно в какой-то записи через базы передавать. И эти лекции, безусловно, ребятам можно смотреть в какое-то время, это богатство. Таким образом, я вот как бы начал с того, о чем я говорить не думал. Я начал с краткой характеристики ситуации в мире, вот как развивается система образования. За какой системой будет будущее? Я думаю, будущее будет за системой, которая будет исповедовать фундаментальную подготовку. Я думаю, что будущее будет за системой, которая нацеливает выпускников на творческую, абсолютно творческую работу после. То есть каждый выпускник должен самостоятельно уметь выбирать направление и решать поставленные вопросы и задачи, в том числе высоких технологий. И я все-таки думаю, что будущее за той системой образования, которая будет готовить людей, понимающих корни свои, свою страну, своих людей. Нельзя готовить априори людей без корней, как бы людей мира. Мне не очень нравился этот термин «человек мира». Конечно, мы должны сотрудничать, конечно, мы должны друг друга видеть, конечно, мы должны дружить, конечно, и мы это делаем, конечно, мы должны быть дружны, и молодежь, и ректоры вот с семьями часто дружат, хотя принадлежим мы к разным абсолютно убеждениям порой. Все это да. Но я говорю сейчас о задаче системы образования как системы, которая формирует будущее своего государства. А жить мы будем в мире, который обязательно будет состоять из наций, из территорий. И мы это понимаем, если оглянуться на нашу тысячную или двухтысячную историю. Ведь, по сути, ничего не произошло вот в этом понимании. Конечно, перемещались народы, конечно, впитывались культуры, становились какие-то новые языковые формирования. Но в целом, ведь народ, как он был исторически, и 2000 лет, и 3000 лет, он ценит свою землю, он находится на этой земле. А что касается России, так Гумилев ее назвал еще очень молодой страной, очень молодой. Еще нациум России не сформирован. В России еще тысячи лет, чтобы стать вот тем государством с такими богатыми историческими корнями. И это, конечно, не означает, что у России нет тех или иных корней. Но вот как система объединенная, система в евразийском пространстве по Гумилеву, мы еще очень молоды. Так что впереди у нас еще огромнейший путь, и понятно, что этот путь будет связан с системой образования. И понятно, что она должна быть адекватна формированию этого, в общем, народа, или этой земли, или этого государства и так далее. Вот. Но, тем не менее, я вот эту общую часть завершу словами, что думать, что сейчас все очень спокойно, нет. Говорить о том, что нет конкуренции между системами, нет.
говорить о том, что нет конкуренции между университетами России, нет. Университеты в России поставлены в ситуацию, когда они сейчас очень сильно конкурируют. У нас появились и национальные исследовательские университеты, и федеральные, и вот университет с особым статусом, московский и санкт-петербургский. Другие университеты борются за свою жизнь, и очень неспокойное сейчас поле в системе высшего образования нашей страны, России, я имею в виду. И понятно, что я хотел, чтобы вы это тоже увидели, что и, наверное, как всем нам, нашим соседям тоже придется выбирать вот в этом вот таком сложном динамическом поле свою траекторию, свой путь. Я просто уверен, что вы этот путь обдумаете и, конечно, выберете. Я хотел немножко показать, какая наука в современном университете должна быть. Вот. Повторюсь, что, естественно, я использовал примеры Московского университета. Но позвольте мне об этом сказать, потому что я думаю, что я кое-что заметил в развитии науки в современном университете. Давайте, тут я уже ускорюсь, это будет некий слайд-фильм, но я прокомментирую каждый слайд. Прежде всего, это история университета. История любого университета – это фундамент. И любой университет должен помнить свою историю и рассказывать первокурсникам на каждом первокурсном собрании. Я это делаю. Вот 1 или 2 сентября, в зависимости от дня недели, я рассказываю всем 7000 первокурсников, принятых в университет, историю университета. Они должны гордиться, это альма-матер, это вот то, что будет им на всю жизнь дорого, это их мать. Поэтому, конечно, история университета всегда краеугольный камень воспитания в университете. В Московском университете эта история связана с Михаилом Васильевичем Ломоносовым, который основал Московский университет. И в прошлом году мы отметили его 300-летие. Я очень сожалею, что у нас в стране этому событию было придано небольшое внимание. Конечно, и главное событие было в Московском университете, в актовом зале. Хотя я думаю, что мы могли бы отметить это событие шире. Ломоносов для России, для нашей науки, да и для евразийского пространства – это наше все. И вот чем дальше мы уходим по траектории истории, тем больше это мы понимаем. Вот в 754 году Ломоносов вернулся из обучения в Марбурге и Фрайбурге. Кстати, с Фрайбурга он сбежал, потому что там были очень жесткие отношения его учителя к нему. Но, тем не менее, он учился в этом университете, а Марбург окончил. И понимал, что основать новый университет и первый университет в России очень сложно без влиятельных людей. Как сейчас. Вот попробуйте что-нибудь добиться, если у вас нет поддержки. Вот. И он нашел такого человека, Ивана Ивановича Шувалова. Это был, приближенный к императрице, говорят, что он ее фаворит был, Елизаветы, и он очень образованный человек, он переписывался с Вольтером. Вольтер его ценил как самого образованного человека в России. Иван Иванович был удивительно грамотный, восприимчивый человек, и, может быть, не зря он был первые около 40 лет куратором Московского университета. Хотя менялись императорские особы, они его изгоняли, даже из России он вынужден был уехать. Менялись дворы. Но попечителем университета он оставался. И вот он написал письмо Шувалову. Шувалов поддержал Ломоносова. И написали письмо Елизаветы. И та в Татьянин день, это 25 января, это день рождения мамы Шувалова. Мама Шувалова Татьяна. И императрица решила сделать подарок своему фавориту, подписала указ о создании Московского университета. По современному стилю 25 января.
Я рад, что мне удалось убедить Владимира Владимировича Путина, чтобы этот день официально в России назывался Днем российского студенчества. Сейчас он называется. Я 2 праздника учредил, о втором скажу. Вот. Ну вот, вот так был в письме состав. Вы видите, очень скромный. И почему была выбрана Москва? Москва была выбрана потому, что Москва очень бурно развивалась. И Ломоносов считал, что надо подальше уйти от чиновников, от двора императорского. И в Москве требовались учителя, требовались образованные люди. Москва становилась таким экономически сильным центром. Поэтому Ломоносов настоял, чтобы университет был создан в Москве. И вот 25 января вот императрица Елизавета Петровна, дочь Петра I, подписала указ о создании Московского университета. Ну вот я взял свод императорских указов, это вот не печаталось в те времена, это не мы печатали. Это ответ на вопрос, какой университет первый в России. Вот. Знаете, сейчас спорят, что есть один университет раньше, другой раньше. Вот что в своде императорских указов. Это как бы правда, ну что, это указы. Первый Московский университет, 755 год. Второй Дербь, ну тогда это была империя. Третий Вильна, это тогда была империя. Четвертый Казань. Причем Казанский университет был сначала образована гимназия Московского университета в Казани. То есть не сам университет, а гимназия Московского университета в Казани. Потому что Московский университет создался по Ломоносову сразу с гимназиями. А гимназия, проработала там несколько лет, преобразовалась в университет. Затем Харьковский, затем 819 год Санкт-Петербургский. Вот, и 833 Киевский, Святого Владимира. Вот, собственно, так создавались университеты. Почти все они создавались при помощи профессуры Московского университета. Высаживалась профессура Московского университета, она организовывала университет, а вот даже ректором Киевского университета был назначен просто профессор Московского университета, первым ректором Киевского университета. Вот. Ну, вот, где разместить университет? Тогда готового здания не было, и императрица отдала свою казну на Красной площади. За несколько суток обозами вывезли деньги, и она разместила в казне, там аптекарский дом он назывался, там была и аптека, все это и туда поместили первых студентов Московского университета. То есть тоже отношение государства. Собственную казну вывезли, чтобы отдать здание Московского университета. Этого здания сейчас нет, на его месте исторический музей. Вот когда вы будете в Москве, памятник Жукову и вот исторический музей, но на историческом музее есть табличка, подойдите поближе, на этом месте стояло первое здание Московского университета. Конечно, университет сильно расширялся, он не мог уже в этом составе и в этом помещении дальше развиваться. Казна начала выделять деньги, и очень вскоре, напротив, там была речка Неглинка, где Манежная площадь сейчас, на том берегу реки было построено Жилярди, итальянским скульптором выдающимся, здание Московского университета. Ну, здесь я припрыгнул уже через 100 лет, оно было чуть раньше построено, оно в конце 18 века было построено, там где-то ближе 780. Вот. Но на самом деле это выдающееся здание, оно было построено, и, собственно, университет не сильно долго порадовался. Наполеон. Наполеон вошел в Москву, и, конечно, университет эвакуировался, но еще был такой клич среди профессоров: давайте все свои вещи снесем вот сюда, в подвалы. Это сейчас наше здание, я знаю эти подвалы. Закроем металлическую дверь, Наполеон туда не полезет. И все богатство, в том числе и редкие книги, иконы, различные богатства личное, было снесено в эти подвалы. Естественно, все было разграблено. Вот. Интересно, может быть, это вам будет интересно, я просто увлекаюсь этим, что оставшимся куратором, который как бы должен руководить был университетом в оккупации, когда Наполеон был в Москве, был француз.
француз, профессор Московского университета. Университет сгорел, и когда Кутузов вернулся в Москву, первым делом этого француза арестовали. Вот. И была очень сильная разборка. Я читал протоколы допросов. Вот. Но тогда же прокуратура и Кутузов оправдали француза, доказав, что, он доказал, что он не имел отношения к пожару, а выполнял свои обязанности добросовестно. Такова история. А пожар возник из-за того, что за университетом был сарай с лошадьми, там было сено, оно загорелось, и какой-то солдат француз поджег. Во всяком случае, университет полностью сгорел. Не осталось ничего. Остались часы в кабинете ректора, сейчас так это и есть кабинет ректора на Маховой. Они стоят на той минуте, когда пожар настиг университет. Здание полностью сгорело, остался остов. И тогда вся страна начала восстанавливать здания на собственные средства, сбор шел. И Казаков, выдающийся архитектор, это тот, который построил Екатерининский дворец в Кремле, может, слышали, бывали, и дворец для Екатерины на въезде по Ленинградскому шоссе. Там есть такой, называется, дорожный дворец, где останавливалась особа, чтобы прийти в себя перед тем, как заехать в Кремль. Вот это автор Казаков всех. И он восстановил, в принципе, сохраняя почти все, что можно, и тем самым это здание называется Казакова Жилярди. Вот оно и сейчас есть у нас как здание для занятий, мы его реставрировали, он дворец, сейчас там по сути актовый зал, это дворец. Как-то Владимир Владимирович зашел в этот актовый зал и сказал, я не думал, что в центре Москвы есть такой актовый зал. Это безусловно. Он в том виде, как он и был реставрирован. Там находится Институт стран Азии и Африки, музей антропологии, другие структуры. Следующий этап развития университета, 1953 год, строила вся страна. Был построен комплекс зданий, главное здание, был построен химический, физический, биологический факультет. Я назову цифру. В то время было построено около 1 миллиона квадратных метров, около 1 миллиона. Строила вся страна. Я на днях увидел журнал «Техника молодежи» 1951 года выпуска. Это журнал посвящен строительству. Там статья Несмеянова, Петровского. Вообще гимн науки. Вот так страна относилась в то время к своему университету. То есть там фактически вся отделка, это разные страны делали, в смысле, союзные государства делали и так далее. Вот. Сейчас Московский университет 40 тысяч, 41 факультет. За время, когда я был ректором, добавился 21 факультет. Традиционно было 20, сейчас 21. Факультеты все востребованы. Мне нет возможности рассказывать о достоинствах их, но они создавались, отвечая на вызовы общественные, экономические, научные. И я ни по одному из вновь созданных факультетов нет, к сожалению, чувства, что я жалею или ошибся. Такого нет. То есть вот университет так отвечал на современные вызовы. Но вот это коллаж, может, на нем я еще остановлюсь. Вот если это, наверное, указочка, да. Вот это Шуваловский центр, 60 тысяч квадратных метров. Вот это медицинский центр. Это библиотека, вот, это корпус, экономический факультет, это вот здание на Маховой, это корпус юридический факультет, и так далее. Я об этом еще скажу. Итак, мы вот пришли к современному этапу. Вот таков состав Московского университета. 10 тысяч профессоров, преподавателей, около 300 академиков и членов-корреспондентов. Из нового медицинский центр, и так далее. Средний конкурс при поступлении в Московский университет. В этом году он около 7 человек на место.
Это хороший конкурс, ну, он, видите, рос с 92 года. Вот этот выброс 10 человек, это связано, помните, у нас был такой правило, закон, что каждый студент может подавать в 100 вузов заявление. И вот они писали все, что по справочнику. И, естественно, в Московский университет написали почти все окончившие школьники. Ну, такой возможность как бы заявить себя как абитуриента. Поэтому это учитывалось в конкурсе. Ну, вот конкурс был 10 человек. Это очень трудный был год, потому что это нереальные люди. С ними, конечно, нельзя дальше будет продолжать учебу, они не мотивированы были именно на Московский университет, но тем не менее имели право вот, подать заявление, что... Но наш конкурс, вот 7 человек на место, я вот хотел сказать позавчера ночью подписал последний приказ о зачислении, мы выполнили бюджет, у нас 4000 бюджетных мест и 3000 внебюджетных, все до единого человека приняты. Мы перевыполнили бюджет на 140 человек. Ну, так получается, что мы всегда с превышением немножко перевыполняем. Вот это волны ЕГЭ, они по определению не дают точного ответа. Это некорректно поставленные задачи. Ну, мы перевыполнили на 140 человек бюджета. Ну, собственно, у нас будут и отчисления на первом курсе. Вот таков наш прием. Я ускорюсь, потому что я хотел немножко о другом. Вот. В России сейчас вот сделаны такие преобразования. Создана сеть федеральных национально-исследовательских университетов. И федеральных 8, они по окраине государства, как правило, ну, ближе всего к вам это Южный в Ростове, ну и так далее, там Дальневосточный, Якутия, Калининград, вот. Федеральный национально-исследовательский университет – это особая поддержка университетов, где есть научные сильные базы, 29 по конкурсу определено, и 2 университета законом определены как особые, ведущие, и они подчиняются только президенту, и у нас свой статус, свой закон, и своя система управления. То есть мы не находимся в министерстве. Вот 2 университета не находимся в министерстве. Вот. Теперь вот я уже говорил, что идет очень жесткая конкуренция, и вузы России борются за так называемые собственные программы развития. То есть каждый вуз представляет свою программу развития, где доказывает, что он может через 5-10 лет, до 2020 года достичь того-того, и тем самым он надеется, что в следующем конкурсе он получит более высокий статус, или научно-исследовательский, или еще какой-то статус. То есть как бы не закрыт этот вопрос о конкурсах статуса. Ну вот по России мы видим, вот идет такая конкуренция за дальнейшее развитие, и она действительно очень строгая и очень жесткая. Эта конкуренция идет и при приеме. Вот каждый вуз заинтересован набрать хороших абитуриентов. Абитуриент по нашим законам может подать заявку в 15 мест. 5 вузов, и в каждом вузе на 3 специальности. Это неправильно, это демотивация школьника. И порой это вот приводит к тому, что школьник вынужден, сидя за компьютером дома, отослав свои ЕГЭ, играть, куда же он прошел, проходит, куда... А итог, вершина, куда он несет заветный оригинал аттестата. Вот если он принес оригинал аттестата, все, значит, он из этих 15 мест выбрал одно. Считаю это неправильным, считаю, что надо сужать это поле, и, конечно, надо бороться за мотивированных школьников, те, которые решили заранее поступать согласно своему как бы профилю, ума, ну и подготовки. Вот. Но вот конкуренция продолжается. В России была такая идея создания малых инновационных предприятий. Был принят федеральный закон 217. Это значит, что при вузе на правах юридического лица
создается малое предприятие. Оно, как правило, связано с каким-то другим предприятием, ну, внешним к университету, но оно расположено на территории университета, и сотрудниками малого предприятия являются профессора университета или сотрудники университета. Цель довести какую-то идею до изделия, какой-то прибор и так далее. Вот. Ну, многому этому внимания было уделено, было создано около 1500 малых предприятий, но по-настоящему эта идея не заработала. Не заработала. Вот. То ли не назрели условия в нашем таком экономико-промышленном блоке, то ли психология еще, то ли много было ограничений, не позволяющих развернуться. Ну вот менее 2,5% вообще как-то занято. Причем часто малые предприятия занимаются непрофильными делами. Например, какие-то обслуживающие предприятия по рекламе. Вот. Хотя, может быть, меня слушают ректоры некоторых вузов России, у многих это удалось. И действительно эти малые предприятия сели на конкретно хорошее дело, технологическое. Но для этого нужно было совпадение нескольких факторов, условий со стороны вуза, со стороны города или промышленности. Но в целом вот такая идея у нас была, и сейчас таков результат. Кроме того, наше государство задумалось, а как вообще организовывать науку? И как эта наука должна быть связана с промышленностью. Вот раньше это был Госплан. Был Байбаков такой, Николай Константинович. Вот. Госплан все решал. Он говорил, что нам нужно развивать электронику, микроэлектронику, машиностроение, радиопромышленность, точное машиностроение и так далее. И все планировалось. Я помню, когда одну ночь я выбиваю лифты для Московского университета, это 240 лифтов надо было заменить. А нужно было у Байбакова получить согласие на валюту, потому что лифты в то время уже у нас не делались, а требовалось закупать. И я просидел часов до 11 в его приемной, в коридоре. Потом все вот примет. Потом, значит, мне объявляет вахтер, дежурный ночной приемный, что он ушел. А говорю, так, вот, говорю, диван, я подожду, утром он придет. И утром я подписал заветную валюту и заменили лифт. То есть Госплан тогда был бок. Вот. Ну вот теперь продумали. И сейчас вот пошли по такому пути. Давайте создавать технологические платформы. Технологическая платформа – это объединение промышленных, экономических, научных, вузовских коллективов вокруг одной идеи. Например, суперкомпьютерная платформа, я не коснусь с Сергеем Владимировичем, вот. Или фармация, или биоинженерия, биоинформатика. В принципе, эта идея на Западе есть, и так организуется развитие науки. Обязательно надо же кластеризацию проводить, нельзя наугад. Вот это нужно, это нам не нужно, вот какие-то должны быть горизонты. Вот. В России создано 28 технологических платформ с участием более чем 100 вузов. Московский университет примерно в 7 технологических платформах участвует по разным направлениям. Но пока это задача Минэкономразвития, не Минобра, это задача Минэкономразвития. Я присутствовал на ряде совещаний, проводимых Владимиром Путиным. Вот. Технологические платформы в ряде случаев заработали, но сейчас они требуют внимания. Я бы хотел сказать, что это правильная идея, не нашедшая пока должного развития у нас в стране. То есть, правильная идея планирования будущего в науке, в технологии, в экономике. Но она пока нужна личность, по-моему, которая следит за этим делом. Вот. Еще одну находку мне удалось сделать. Организован Центр национального интеллектуального резерва при Московском университете. Это активная группа молодых людей,
которая вошла в связь с основными госкорпорациями, Роснефть, Транснефть, Ростехнологии, Фонд прямых инвестиций, получила от них средства значительные, сотни миллионов рублей, образует молодежные коллективы, и мы готовим старт для своей технологической долины. О ней я сейчас скажу. То есть мы вот как бы сосредоточили в отдельном корпусе, в новопостроенном, этот центр, дали простор вот молодым коллективам и обратились к госкорпорациям с предложением поддержать этот старт молодых коллективов в нужных самых передовых технологиях. И, естественно, там уже работает около 100 коллективов в этом проекте, и это будущее нашей технологической платформы, которую мы начинаем развивать. Есть еще одно направление в науке России, это так называемые 218-е проекты. Ну, так они называются. Что это такое? Я рассказываю, может быть, кому-то это западет. Это означает, что Минпром, у нас есть Министерство промышленности, выделяет значительные средства для создания конкретного прибора или конкретного изделия. Но это изделие, этот прибор должно сделать государственное предприятие, промышленное, и вуз. Вот деньги даются на двоих. Вот я приведу пример вот этого изделия, которое сейчас я показываю. Значит, это выделено было 300 миллионов на создание тактильного прибора. Я о нем сейчас расскажу. И наш партнер, оборонное предприятие Тулы, сплав. Без этого предприятия это сделать нельзя. Я руковожу этой работой, поскольку здесь распознавание образов, здесь основа математика. Это мой проект. Цель – создать тактильный аппарат медицинский. Это как бы вот УЗИ, мы все уже привыкли, это как бы аналог УЗИ. Чему он предназначен? Он, значит, дает право, вернее, возможность хирургу определить внутри человеческого организма новообразование, не проникая рукой, потому что часто есть такие места в организме, куда рука хирурга не может проникнуть, и это сильно травмоопасно, или даже невозможно. А здесь речь идет о маленьком проколе, 3D измерения, все видно на экране, в трехмерном изображении. Хирург ощупывает новообразование в организме, на экране все видит, а еще рядом у него есть такой шар с иголочками, и в соответствии с тем, что видит щуп, этот шар дает полное ощущение этого новообразования. То есть он и видит, и рука еще, понимаете, вот шарик, иголки вылезают так, как это новообразование устроено. И вот я с одной стороны смотрю, а с другой стороны рукой щупаю. Дистанционно, естественно. Вот. Это математика. Я сосредоточил здесь большую группу математиков, самая современная. Здесь понадобилась вот удивительная, но новая наука в теории Фурье, теории рядов Фурье. Здесь Фурье не позволяли обрабатывать ту информацию. Мы придумали свою теорию обработки рядов. Ну, естественно, что это оборонное предприятие может изготовить такие приборы. Видите, они уже как УЗИ. Сейчас их уже 1000 экземпляров, они поступают в клиники. Я надеюсь, что это вот одно из направлений, которое будет помогать хирургам. Причем еще важнее, когда берется проба ткани, то этот прибор ощупывает на столе еще лучше, уже пробу ткани. И уже где палец там не может так, это чувствительность несколько раз выше, чем палец хирурга, и выше, чем у китайцев были ученые, которые имели сверхчувствительные пальцы. Вот тренировка там и талант, оно даже превышает по чувствительности этих китайских специалистов. Вот это я показываю работу этого нашего прибора. Ольге Юрьевне Голодец. Прибор принят, сдан, он в эксплуатации. Вот этот человек, это Кулибин, как я его называю. Ну, всегда в всяком работе нужен Кулибин. Это же надо сконструировать.
надо увидеть, как щуп. Ну, здесь было объединено более 10 предприятий, в том числе и Зеленоград электроника, в том числе и медицинские предприятия, и в том числе, конечно, и оборонные предприятия, чтобы сделать. Вот это 218 постановлений. Еще одно есть 200. Вот мы построили завод. Да, цель проекта 218 – обязательно строительство завода. Не просто вот сделал прибор, но предъяви завод, который будет эти приборы выпускать. Вот завод в Туле мы построили специально для того, чтобы этот прибор серийно дальше выпускался. Тем самым вот это называется выполнен 218 постановление. Вот еще одно тоже МГУ ведет, это ведет вот Авдеев профессор, вот он виден, вот это Авдеев, это Иванов Сергей Борисович. Это мы показываем тоже завод, построенный в Балашихе. Это тормозные колодки для самолетов Су. Современные, значит, тормозные колодки, это, конечно, композит. Это изделие из графита и так далее. И вот, чтобы построить, чтобы изготавливать такие колодки, нужно, конечно, технологии, это наши ученые, это Авдеев, а дальше заводы, которые будут делать. Но, во всяком случае, все тормозные колодки дальше будут выпускаться по этой нашей технологии. Это тоже 218 постановлений. Такие постановления вот у нас есть. Я выиграл еще 2 постановления 218. Одно из них – это робот-медсестра. Это будет сделано робот, который будет лишь помогать человеку в чрезвычайных ситуациях. Он будет не требовать присутствия врача. Он сам определяет степень опасности человеческого организма, антидот. Что такое чрезвычайная ситуация? Отравление, пожар, обгоревший. И вот он сопровождает пострадавшего до квалифицированной помощи. Вот мы будем дальше этим тоже заниматься. И вот Авдеев и я совместно выиграли, такой Щекино есть, заброшенный город в Тульской области. Мы выиграли по различным композитам, то есть это и наполнители, и противопожарные изделия и так далее. То есть это хорошо развивающееся такое дело 218. Вот. Ну, вот в России есть идея, был конкурс на строительство межвузовских кампусов, городков с общежитиями, был конкурс, участвовал, и я в этом конкурсе не как университет, а как эксперт. Я вот подсказал кампусы Барселоны, я видел их, ну, вроде при конкурсе учли, когда победителя определяли, современные кампусы для студентов за рубежом, вот такие. Вот. Московский университет тоже будет строить общежитие, чуть позже об этом скажу. Вернее, мы начинаем строить общежитие. Вот здесь, на новой территории, на 5000 мест в рамках этой программы строительства общежитий. Вот я хочу рассказать об одном деле, любимом для меня, и я хочу Сергея Владимировича здесь привлечь к дискуссии и к обсуждениям. Вот в современном мире есть новое направление. Новое направление называется супервычисление. Казалось бы, ну, это игрушка. Ну, вот считаешь с такой скоростью, потом считаешь с другой скоростью. Ну, хорошо, играйся. Но на самом деле технологии и развитие науки подошло к барьеру, когда без сверхвысоких скоростей при вычислениях развиваться наука не может. Ну, например, нельзя построить самолет, подводную лодку, автомобиль без цифры, то есть провести всю конструкцию в цифру. То есть там уже нет Кульмана, это ушло уже, значит, все в цифре. А чтобы обработать или подвигать эту модель, какую кабину или какое изделие, какая прочность, требуется каждый раз мощный счет. Этот мощный счет не под силу современным вычислительным средствам. Отсюда возникла идея супервычислителей, то есть машин, способных считать с огромной скоростью. Это так называемые терафлопсы или уже петафлопсы. И сейчас на пороге экзофлопсы. Это, конечно, заоблачные скорости, и ведущие страны рванулись вот, занимать первые места вот в этом новом научном направлении. Прежде всего, это Америка, затем Китай, затем Япония.
Ну, Европа, по сути, провалилась пока. И вот в России, Московский университет, и я взялся за эту идею соревнования с этими гигантами. Причем вот и в Америке, и в Китае, и в Японии не университеты строят суперкомпьютеры, а национальные центры. То есть им не под силу университету потянуть эту машину. Это заводы. Вот сейчас покажу эту конструкцию. А национальные центры, Соединенных Штатов, и в национальных центрах стоят эти суперуниверситеты. Японцы строят национальные центры. Я сейчас пролистаю, для чего еще нужны, прежде чем показать саму машину. Например, лекарства. Чтобы создать современное лекарство, вообще говоря, простым вычислением нельзя. Там миллиарды, сотни миллиардов счетов в короткое время. Не годы, как обычная машина считать будет, годы, а надо считать часы или там еще быстрее. Это показано, как создается современное лекарство. Белок. В центр белка сажается ингибитор, то есть тот препарат, который, возможно, будет побеждать эту болезнь. Но все наугад. Создатель нового лекарства стреляет ингибитором наугад. Давай это попробуем, давай это. И поэтому для того, чтобы выбрать действительно тот ингибитор, который действует в белке именно на эту болезнь, а обычно болезнь это центр белка или митохондрия, еще там более тонкая структура в белке, надо попробовать много случаев. И для этого нужен только супервычислитель. Таким образом, создать новое лекарство тяжелое, хорошее. Тяжелым я называю то, которое не ферментером делается, знаете, помешали, как в сепараторе, а только нужно с помощью супервычислителя. Наши два аспиранта установили мировой рекорд по защите информации государственной. Как защищается информация? Это как раз ваша наука. Это на самом деле большое число раскладывается на сомножители простых. Простые – те, которые ни на кого не делятся, ни на чего не делятся больше. И зависит от того, как разложить это число на два простых, шифруется информация, государственная, секретная информация. И на этом основана вся система криптографии. На раскладывании большого числа на произведение двух простых. Но для этого надо считать, в чем секрет информации. Если не иметь супервычислителя, то разгадывать секрет можно 20 лет считать, если не узнаешь агентурным способом. А за это время информация уже не нужна. Поэтому на этом гонка устроена. И два наших аспиранта с кафедры теории чисел, Нестеренко, я к вам обращаюсь, это тот Нестеренко, который вашу работу читает. Они установили мировой рекорд. Они решили конфликт хэш-функций. Этот конфликт состоит в том, что всегда же информация записывается в виде числа и обрывается. Нельзя же бесконечно писать. Так надо, чтобы в эти оборванные две строки, когда их расшифровывают, давали одну и ту же информацию, чтобы не было конфликта, когда строка одна, а информации разные. Или наоборот, разная информация, а строка одна. Это называется конфликт хэш-функций. И два наших аспиранта установили мировой рекорд на нашем супервычислителе. Я не говорю уже об сейсморазведке и других проблемах. То есть это все супервычислители. Лекарства, цифры приведены. Докинг 800 тысяч химических соединений. Это их надо пересчитать. Это все должен делать суперкомпьютер. И наш герой. Суперкомпьютер Ломоносов. Создал его Московский университет. Что очень важно, что создано на базе отечественной технологии, наши платы, наша материнская плата. Единственное, что мы не можем производить микроэлектронику, мы ее покупаем, такую продаваемую в мире микроэлектронику, потому что для этого у нас нет достаточно хороших чистых комнат. Там гонка идет за точностью, за нанометрами в точности рисунка. Это мы покупаем. Все остальное наше отечественное. Т-платформа, такая отечественная фирма, и Московский университет.
И мы подвинули на первых порах все мировые центры. Вот если вы почитаете, это мировые центры, о которых я говорил. Мы были на 13-м месте, на 15-м. Я непрерывно докладываю главе государства всем, что это будущее. К сожалению, не все понимают. Ну, глава государства, кажется, понимает, я об этом скажу. А вот аппарат всячески, не нужны нам эти вычислители вот, и так далее. И, конечно, поскольку американцы, китайцы очень рвутся, вперед уже и французы стали выходить, но тем не менее, вот поверьте мне, занимать 30-е место в мире в университете, а не в национальном центре, мы уважаемые люди. К нам приезжают все смотреть, как такое чудо могло быть в университете. Мощность нашего супервычислителя 1,7 петафлопс. Это, по сути, всех других 2-3 петафлопса, кто впереди нас. То есть мы на грани боремся. То есть близко очень. Но вот в России нет больше структуры, которая способна соревноваться. Ну вот, 31 место Московский университет, а следующий Академия наук 72-е, Курчатовский институт на 464-м месте. Курчатовский институт. Вот такая гонка жесточайшая идет за это дело. И вот я выдвинул идею построить супервычислитель мощностью 25 петафлопс, занят 3-5 место в мире, построена инфраструктура, это завод в Московском университете, это 5000 квадратных метров, вся инфраструктура построена, и это же охлаждение, это чиллеры во дворе и так далее. Я был у Владимира Владимировича Путина 2 недели назад, он поддержал эту программу, и я надеюсь, что мы ее осуществим. То есть мы через 2 года должны предъявить 25-петафлопный супервычислители, а затем уже экзофлопная гонка. Ну, то есть я хотел этим показать, что Московский университет здесь на самом передовом уровне борьбы, в гонке этой. И хочу сказать слова о Сергее Владимировиче. Сергей Владимирович выдающийся математик, информатик. Он, вообще говоря, был у начала этой гонки, потому что союзное государство на начальном этапе делало совместный компьютер Чебышев. Чебышев я придумал имя, потому что я уважал этого математика. А ресурсы, поддержка, финансовая в том числе была белорусская. И Сергей Владимирович был один из тех, кто со стороны Беларуси, ему удалось удержать в Беларуси очень мощный вычислительный центр. Он академик белорусской академии и глава, по сути, этого направления. И мы создали тогда первый супервычислитель в России, Чебышев. У него было, мне кажется, 60 терафлопс, так для начала, правильно, да, по-моему? Вот. Но в то время он был как бы самый мощный. И тоже вот в этой гонке он поднял Россию и Белоруссию на высокое место в табеле ранга. Ну и Академия наук России и Академия наук Белоруссии представила нас с Сергеем Владимировичем специальной премией 2 академий за супервычислители. И мы с Сергеем Владимировичем являемся соавторами. Я очень этому рад по супервычислителям. Ну, давайте я постараюсь ускориться. Второе направление и в современном университете, и вообще говоря, в московском, это космос. Космос. Мы ничего не знаем о космосе. Мы там, ну, самое привлекательное, мы гадаем, есть ли жизнь на Марсе, какой состав грунта на Луне. Но на самом деле мы не знаем главного ответа на главный вопрос, из чего состоит материя. Мы знаем только 3%, из чего она состоит, а 97% для нас загадка, так называемая темная материя, черная материя называют, темная энергия, то есть неизведанная. И, конечно, разгадать вот эту главную загадку человечества, куда мы идем, сколько лет Земля может быть, и как она получилась, и есть ли еще что-то, и что влияет на это необъятное, что такое космос. Вот. Это трудно себе представить, что это есть некая структура, которой нет конца. Как это может быть?
Вот. И, конечно, изучение космоса – вопрос номер раз в современной науке. Московский университет запускает спутники. 3 мы запустили. Татьяну-1, Татьяну-2 и спутник ЮЦАФ совместно с индийскими университетами. Сейчас у нас приготовлен тяжелый спутник Ломоносов, 500 килограмм. Он требует отдельной ракеты, то есть это отдельный запуск, вот как мы слышим по радио, протоны и так далее. Сейчас решается вопрос, поскольку спутник готов, о запуске нашего спутника с космодрома, я думаю, Плесецк. Если нам, дай бог, в этих вопросах не загадывают, удастся запустить наш спутник Ломоносов, это будет колоссальный шаг вперед в исследовании космического пространства. Поэтому мы гордимся тем, что мы единственный университет в России, единственный университет в Европе и в мире, который запускает собственные спутники системно. Спутники запускают организации, но не университеты. Вот. Думаю, что это результаты, которые Ломоносов нам покажет, а мы как раз хотим изучать и радиацию, и вот, открыли новое явление в космосе, наши спутники предыдущие, это так называемое транзиентное свечение, то есть некие вспышки, направленные вверх. Каждая вспышка по мощности атомная бомба. Вот что происходит в атмосфере. Вот эти вспышки, спрайты их называют еще, открыли и зафиксировали, и изучали наши спутники. Причем многие считали, что это связано с грозовыми явлениями. Но последний наш спутник показал, что это не грозовые явления. Это какие-то сверхмощные накопления энергии, электромагнитной энергии в атмосфере. Неизвестно, как образующейся и какой природы, но они вот вспыхивают в атмосфере и вот имеют прям такую мощность. Еще у нас система телескопов по всей стране сделана. Мы наблюдаем за этими вспышками. Значит, кнопка в МГУ, а открываются телескопы до Владивостока. Они стоят в каждых крупных городах, открываются башни, и мы наблюдаем из университета за атмосферой. Но последнее наше достижение – строительство горной обсерватории. Это вторая в России. Вот. Это Карачаево-Черкесия. Гора в Карачаево-Черкесии. Нам правительство отдало клочок земли, мы построили спутник, башню астрономическую, телескоп установили. И, наверное, в сентябре откроем наш телескоп, второй в России, телескоп 2,5-метровый, это хороший телескоп современный. И он будет связан с той системой роботов по всей стране и наблюдать за спутниками. То есть это космическая, вот эти роботы по всей стране, это вот такая космическая или астрономическое направление действий университетской науки. Считаю его тоже очень важным. Вот в мире сейчас очень пропагандируется большой адронный коллайдер в Женеве, в ЦЕРНе, в Швейцарии. Значит, это, конечно, очень важный проект, и европейское сообщество сосредоточило средства огромные, построило, он начал работать. Но я хотел вам показать коллектив, вот этот коллектив, работающий на адронном коллайдере. Здесь 300 человек из Московского университета. То есть вот в эти трудные годы, когда от нас уезжали, они уезжали в такие центры, и вот сейчас вот 300 человек. И еще одно новое явление. Вот каждая работа, полученная по результатам на этом ускорителе, она высоко цитируемая. И вот последняя работа вышла, знаете, сколько соавторов в этой работе? 2000 соавторов. Значит, сначала идет много страниц соавторов, потом идет такая работа. Но она становится мгновенно высоко цитируемой, и ходит молодой человек, аспирант, говорит: у тебя какой Хирш? Хирш – это некий индекс цитирования в международных журналах.
Вот. Может, я так ближе к концу. Вот еще Институт человека создан в Московском университете. Я считаю это важным событием создания Института человека. То есть, как бы в этом институте сосредоточены все, что связано с жизнью человека. Это и лекарства, и физиология, и медицина, и психология, и математика, и физика, и... Ну, в общем, это все, что связано с человеком. Ну, казалось бы, ну что, институт, как его создавать? Вот он у нас создан без единого, простите, работника штатного. Это просто мы объединили всех людей, которые занимаются данной наукой. Организовали такой совет Института человека. На нем делаются доклады, печатаются лекции. Мы проводим раз в месяц красивое заседание, заканчивая чаепитием. И это единственный институт человека в университетах России. Вот. Потому что все-таки будущее наук любых – это изучение человека и все, что связано с его жизнью. Вот. Я пропагандирую вот такие институты, их можно создавать в других университетах, потому что они очень привлекают внимание разных ученых. Ну и здесь вот сидят на первом ряду, это все крупные ученые, академики, Ткачук академик, Лунин академик, Беленков академик и так далее. То есть на этот институт человека ходят там самые-самые-самые известные люди. Вот как выглядят современные приборы. Ну, например, вот этот прибор, Карл Цейсовский, Libra, это электронный микроскоп. Его стоимость 170 миллионов рублей. Вот этого прибора. Вот. Это микроскоп, который позволяет видеть структуру материала предельно, то есть недосягаемую ранее предельных возможностей. Он у нас куплен для факультета наук о материалах. Такой академик Третьяков его возглавлял, сейчас академик Солнцев. Вот. Это уникальный прибор. Их в России, мне кажется, или один, или вообще нет. Он единственный. Вот тоже 120 миллионов, сканирующий электронный микроскоп Кванта. Тоже на физическом факультете. Прям такого же уровня. А вот это, ну, я считаю, наша гордость, это аппарат да Винчи. Аппараты да Винчи – это последнее слово в хирургии, когда аппарат может оперировать человека без врача. Ну, кажется, мечта, но это уже везде принято. И в развитых странах эти аппараты применяются очень широко. До 100 операций в день вот эти аппараты осуществляют. В чем его, так сказать, преимущество? Он получает информацию о больном, все остальное делает сам. Он делает прокол, делает операцию, изымает больной орган, зашивает и все делает. Кровопотери при таких операциях граммы вместо там, сотни грамм или литры даже при тяжелых операциях. И, конечно, еще его достоинство, что квалифицированный консультант-хирург может быть в другом городе, в другой стране. Он может смотреть по экрану ход операции и давать консультации. Вот. На самом деле, конечно, здесь будет присутствовать медсестра, но она не будет касаться хода операции. Она присутствует, ну, как человек, присутствующий в операционной. Вот. Я, надо сказать, попробовал. Мы купили этот робот, наш медицинский центр. Я попробовал на тренажер есть специальный, оперировать. Вот. Знаете, что я оперировал на тренажере? Ну, я не виноват, я зашел в тот момент, когда студент оперировал. Вот. Это внематочная беременность. Вот. Но это очень трудно. То есть надо смотреть молекуляр и ножницами искать те узлы, которые надо удалять. Это практически надо ночами сидеть, тренироваться. Вот. Сначала врач получает навык вот таким способом, а потом он уже становится владельцем аппарата да Винчи, который уже сам оперирует. У нас создан медицинский центр, вот он.
И это вот как раз подготовка, тренировка на муляжах. И вот в этом медицинском центре аппарат да Винчи сейчас стоит. Вот этот медицинский центр, мы его закончили строительством, он введен. 300 коек стационар, гостиница, медицинский центр, поликлиника, гостиница. Все это присутствует в этом корпусе. Больные стали уже поступать. Это мэр Москвы Собянин смотрит вот перед запуском готовность медицинского центра. Впервые в России классический университет возвращена фундаментальная стационарная медицина. То есть уже не городские больницы, а университетская клиника, как Шарите. При университете, вот она построена, новая, и вот она принадлежит Московскому университету. Мы хотим здесь развить очень высокотехнологические операции и, соответственно, очень квалифицированную помощь. Конечно, много трудностей, это непростое дело. Это вряд ли кто потянет, это очень непросто, это дорогое дело, непростое. Вот. Но, тем не менее, мы уже этот путь выбрали, корпус построен, больные идут, завершаются окончательно доделки, там разные лицензии, там страховочные дела и так далее. Но я думаю, что он зазвучит. Медицинский центр Московского университета, а будет он называться клиникой МГУ. Ну, это я совсем коротко. Вот мы ввели собственные дипломы и те самые собственные стандарты, о которых я говорил. То, что я говорил. Мы выдаем собственные дипломы. Не российского образца, а собственные дипломы. Это наш диплом. А это вот те самые межфакультетские темы. Вот российская газета писала. Студенты математики интересуются экономикой, историки-филологи, астрономией. Вот те самые межфакультетские курсы. Это система интерактивных центров. Их у нас 44. Они способны заниматься с любым городом, с любым центром. И вот, может быть, мы свяжемся и с вами через эти интерактивные центры. Это форум Ломоносов, связанный с молодежью. Каждый год 10 тысяч молодых людей приезжают в Московский университет на форум Ломоносов доложить свои научные работы. Космонавты его приветствуют. Это наши олимпиады. У нас 177 тысяч школьников участвует в олимпиадах. И четверть или даже треть приема в МГУ победители наших олимпиад. Вот. Смотрите, кто участники олимпиад, созданных нами, Московским университетом. 105 тысяч иногородних из 170 тысяч, 11 тысяч ребят из сел, 1200 ребят с ограниченной возможностью, 452 – это дети-сироты, 2000 участников из других государств. Это участники наших олимпиад школьников. Значит, конечно, создавая систему олимпиад школьников, была большая критика меня, что я придумал систему обхода ЕГЭ. Вот. ЕГЭ, мол, объективная, а олимпиады это еще неизвестно как. И было колоссальное сопротивление против создания системы олимпиад. Но удалось это преодолеть. Я возглавляю совет системы олимпиад. В него входят выдающиеся люди России в этот совет. И мы уже вот который год, наверное, лет 7, проводим олимпиады, отбираем талантливых ребят для поступления в вузы. Каждый победитель или призер имеет льготу или 100 баллов по ЕГЭ, по профильному экзамену, или без экзаменов зачисляется в вузы. Вот. Московский университет в этом году, наверное, из 4 тысяч, около 2 тысяч взял ребят по олимпиадам, по льготам. Вот это одна из наших систем. Ну, это вот они проходят, есть площадки у нас, они не все в Москве, а вот площадки в разных городах. Брянск, Уфа, Иркутск, Барнаул, Йошкар-Ола. То есть мы проводим площадки, а потом уже... Это Колмогоров, о котором мы много раз говорили сегодня, это школа-интернат, но я хотел построить новую школу для одаренных, следующую школу, и вот она так будет выглядеть. Вот такую школу через месяц мы начинаем строить. Это школа для одаренных детей со всей России, причем ее идеологию до конца еще не выбрали, идет дискуссия.
Ясно, что это не только математика. Должны быть и биологи, и гуманитарии, и другие, медицина, возможно. Надо искать вот изюминки по всей России, и не только, может, по России. При строительстве школы я исходил из того, что архитектура должна повторить Московский университет, то есть не быть новым таким вот этим стеклом-бетоном. И уже все согласовано, через месяц начнем строить школу для одаренных. Это первый этап технологической долины, о которой я сейчас два слова скажу. Вот проект технологической долины. У нас есть территория за библиотекой, вот эта территория, вот это. И здесь будет построено 1 миллион квадратных метров лабораторий, корпусов и так далее. То есть мы хотели развивать университет уже в этом направлении приложений. Ну, это рейтинги. Вот что касается наших отечественных рейтингов, мы здесь на первом месте. Что касается по востребованности работодателей, мы на первом месте. Что касается числа выпускников в правлениях крупнейших компаний, МГУ на первом месте. Это независимые рейтинги. Что касается последнего рейтинга, проделанного информационной группой «Интерфакс» и «Эхо Москвы», мы на первом месте. Причем разрыв очень существенный. Вот. Что бы мы ни говорили, разрыв все-таки очень существенный. Теперь международные рейтинги. Их 4. Шанхайский, Thai Education и Webometrics. И QS. Ну вот что касается Webometrics. Мы входим в 100, в Европе мы на 13-м, а в странах БРИКС на 3-м месте. Вот это в международных рейтингах. Это трудная борьба, потому что эти рейтинги заточены на другие страны. Это надо быть, на их кухню зайти. Теперь, что касается, это какой у нас будет рейтинг? Это самый мощный репутационный рейтинг High Times Education. Вот. Мы 50-е место по репутации среди 100 мировых лучших университетов. 50-е. Согласитесь, что это немало, при том, что этот рейтинг заточен на американскую систему. Мы на 3-м месте в Европе. Вот, это тоже немало. Это вот к разговору, почему наши вузы не входят в 100. Мы входим и давно входим. Но просто это не наши рейтинги, надо делать наш рейтинг. Вот. Но мы просто решили побороться и на их поле. Вот. Давайте на их поле. Оно не наше поле. Как только мы приближаемся к победе, там меняются немножко критерии. Вот. Это рейтинг шанхайский. Это один из самых таких злых рейтингов. Это китайский рейтинг. Вот. Но мы все годы в 100, вот на этом месте. Ну почему? Там главный критерий – количество нобелевских лауреатов. Вот их же не родишь, вот они как есть, так и есть. А я уже говорил, что ведущие университеты мира нанимают, приглашают нобелевских лауреатов, и там есть и по много десятков нобелевских лауреатов. А у нас, конечно, пока такой возможности нет. Но тем не менее мы в 100. Вот мы вошли по QS, 50 лучших университетов мира по математике. Тоже немало. Московский университет. И теперь я завершу гимном. Вот уже говорилось, что была создана Евразийская ассоциация университетов, и с самого начала распада Советского Союза мы взялись за интеграцию общего образовательного пространства. И я очень рад и благодарен, что ректоры многих университетов Евразийского пространства объединились в эту ассоциацию и делали вот эту необходимую работу по сохранению нашего менталитета, наших научных школ, учебников и так далее. Вот. Каждый из этих ректоров внес колоссальный вклад в сохранение Евразийской ассоциации университета и евразийского пространства. Потом и политики по разным мотивам говорили о евразийстве и провозглашали идеи евразийства, но начинали это вузы. Здесь, если вглядеться в лица, это каждый из ректоров выдающийся человек. Здесь и Азербайджан, и Армения, и так далее, и Казахстан, и так далее. Но с самого начала работы Евразийской ассоциации Абхазский университет и лично Олег Алексеевич Гварами
принимал самое активное участие в работе этой ассоциации, и он очень был нужен своим присутствием на этих заседаниях, потому что университеты как бы говорили: мы вместе, мы едины, мы помогаем друг другу. Не было ни одного собрания ассоциации, где бы Алик не присутствовал, не выступал. Иногда он приезжал с каким-то художественным коллективчиком, с группой, ребята пели для членов ассоциации. Была проведена с 1993 года практически огромнейшая работа, это уже 20 лет. И то, что происходило, может быть, и в вашей стране, и та беда, которая была, она все-таки была болью воспринята и ассоциацией, и Московским университетом. Ну, вы об этом знаете. Ну, вот это эпизоды жизни и работы нашей Евразийской ассоциации. Ну вот, коллеги, я попытался что-то рассказать, хотя, конечно, каждая тема требует, в общем, довольно глубокого ныряния в каждую тему. Но могу сказать, что российская система образования достойно держится, и более того, она может быть ведущей системой образования в мире. Я думаю, что на нее будут смотреть. Нам главное иметь твердость, и, обращаясь к людям Московского университета, правильно сказал Алик, я называю коллектив Московского университета люди Московского. Я говорю, главный успех наших побед, залог наших побед – это единство. Единство университетов, единство внутри коллективов. Вот. Надо отбрасывать на второй план, может быть, второстепенное, что-то такое не главное, а в главном нам быть вместе. Я еще раз благодарю за возможность. Скажите, пожалуйста, там очень у вас база экспериментальная, и приборы очень дорогие, современные, они очень дорого стоят. Вот финансирование на науку вообще у вас как построено? Государственное финансирование, доля какая там, сами зарабатываете? Вот эти приборы как вы покупаете? Значит, очень хороший вопрос. Значит, могу сказать, что коллеги, наверное, смотрели на грандиозную стройку, которую Московский университет вел. Вот можно я так проявлю некую нескромность? Вот когда я говорил, что вся страна в 1953 году построила 1 миллион квадратных метров. Значит, в 2005 году я начал, а в 2011 закончил, построил 1 миллион квадратных метров. Еще. Вот. И как так не связывает, что вся страна строил университет. Казалось бы, а где брать деньги? Ни рубля бюджетных денег на это привлечено не было. Вот. Это инвестиционные проекты за счет менеджмента, нужного менеджмента. Вот. Это так. То есть вот главный вопрос инфраструктура – это не бюджетное средство. И не внебюджетное, это инвестиции. Инвестиции за счет инвестиционных проектов на территории Московского университета. Мы можем об этом поговорить. Что касается приборной базы. Приборная база из двух источников. Ну, во-первых, это внебюджетные средства МГУ. Они значительные. У нас внебюджетные средства примерно 60-70% бюджета. Это 8-10 миллиардов рублей. Это то, что зарабатываем мы на образовательных услугах. И еще один источник – программа развития Московского университета. Вот Московский университет имеет программу развития до 2020 года, утвержденную президентом Владимиром Путиным. Эта программа развития предполагает, что до 2020 года Московский университет выполнит определенный ряд задач. Причем предполагалось 5 миллиардов финансирования на первом этапе и 20 миллиардов софинансирования со стороны МГУ. Вот эта сумма 5 миллиардов бюджетных и плюс софинансирование со стороны МГУ, это есть наша программа развития, которая позволяла тоже покупать приборы.
Вот. Специальных выделений на покупку приборов мы не получаем. Вот. Специальных денег на науку Московский университет получает очень мало. У нас науку вытесняют из университетов. Ну, начали вытеснять в 90-е годы. Для меня сейчас большая проблема 4500 научных сотрудников, как их достойно содержать, вот, поскольку наука мало финансируется в российских университетах. А вот то, что удается делать, это вот делается за счет современного менеджмента ректора. Виктор Анатольевич, вопросов очень много, может быть. Но вот я хотел бы. Эффективность вузов. Вот сейчас идет борьба за то, чтобы назвать вуз эффективным или неэффективным. И вот руководители вузов все нацелены на то, чтобы эту проблему снять со своего вуза и так далее. Это первое. Второе. Как вот в госвузах России со штатным расписанием вот увеличивается или наоборот приходится, уменьшать и так далее. И последнее. Вот у нас схема принята такая. Знаете, мы в российском образовательном пространстве. Я присутствовал и выступал на многих мероприятиях, посвященных Болонскому процессу и так далее. Вот мы приняли такую схему. Половина специальностей мы вообще не тронули. Вот они были и есть специальность. Другую половину мы 4 года бакалавриат, потом по конкурсу 1 год специалитет и еще 1 год по конкурсу магистратура. Могут после 4 лет, конечно, перейти куда угодно там и так далее, но у нас при переходе из бакалавриата в специалитет требования не менее 3,5 баллов средний уровень успеваемости по основным предметам. Вот 3 вопроса. Очень хорошие вопросы, Олег Алексеевич. Что касается мониторинга, то, что Олег Алексеевич назвал вот это конкуренцией, это было принято нашим Министерством образования, так называемый мониторинг эффективности наших вузов. Было 5 критериев всего вот в этом мониторинге. И я так с юмором говорил, вот, допустим, вы имеете кинокамеру, где всего 5 пикселей, и фотографируете лицо человека. Будет 5 точек. Если пикселей будет там 240, вы получите контур хороший лица. Если еще больше, то вы получите хорошую фотографию. Точно так же с мониторингом. Если это 5 критериев, там такие грубые критерии, площадь, количество ППС и так далее, вы не видите на самом деле лицо вуза. И при первом мониторинге, конечно, были ошибки. Я выступал, критиковал, и даже на заключительном заседании комиссии я, оставаясь в меньшинстве, вел Ливанов, комиссия была такая заключительная, кого признать неэффективным, я оппонировал, и удалось там около 5 вузов перевести из одной категории в другую. Вот. Считаю, что мониторинг эффективности вузов надо вести, но по-хорошему, по-умному. И мы предлагаем, как это делать. Но, конечно, отвечая мне, оппоненты говорят, что вы видите, что в нашей системе образования произошло в российской. И тут они правы. У нас было создано 3200 вузов на квартирах, как угодно. То есть сами сделали, когда мы кричали, не делайте этого. Любой депутат и руководитель говорил, мне нужен свой университет. Шел, а там заявочный принцип был. Заявил, университет создан. И нас создавали и филиалы, и университеты. И, конечно, мы сами говорили, ректоры, что надо заняться эффективностью и ревизией, что мы натворили. Не должно быть столько вузов с очень слабыми дипломами. Это дискредитация. Понятно, что она приведет к тупику. Она дискредитирует нашу систему образования. Таким образом, со стороны их была платформа, что надо заниматься. Но недостатки и ошибки были в том, как заниматься. Как всегда у нас, с плеча. Мониторинг будет проведен и дальше.
министр объявил, они будут и дальше мониторить. Ну, из такой, я бы сказал, полуофициальной информации предполагается, что каждый год где-то до 50 вузов будет признаваться неэффективными. И так вот далее. Какие окончательные цели, я не знаю, но, видимо, все-таки такое существенное сокращение числа вузов. Вот. Но еще одно несправедливо, что пострадали в основном педагогические вузы, потому что критерии были составлены так, что они слабее всего выглядели. И даже Московский педагогический институт имени Ленина, где был ректор академик Матросов, был на начальном этапе признан неэффективным. Архитектурный, а теперь он гуманитарный университет, где вот был ректор Пивовар, да, тоже был признан неэффективным. Ну и так далее. Вот. Кое-что нам удалось отбить. Вот. Я бы считал, что, наверное, за качество образования отвечает министерство, за качество образования коллективы вузов, за качество образования отвечает ректорское сообщество. Надо находить консенсус и принимать те решения, которые понятны. Вот. Думаю, что здесь не наделать новых ошибок. Потом будем говорить, что как мы техникумы сократили, как училища сократили технически, так и здесь. Бывает университет, он может быть по критериям пока, но он единственный в регионе, и он единственный, кто готовит вот по такой узкой и нужной специальности. Его по эффективности убирают. Это потом будем говорить жаль. Второй вопрос – штатное расписание, экономика вуза. Вот у нас новое появилось. Сейчас бюджет вуза формируется через госзадания. То есть каждый вуз должен доказать, что он имеет вот столько-то студентов, столько-то аспирантов, столько-то научных исследований, ну и так далее. Там есть критерии госзадания. И каждый вуз должен отстоять свое госзадание. Как только цифры отстояли, дальше идет уже бухгалтерия. Студент стоит столько, это столько, и получается бюджет университета. Вот. Это сильно вообще ужимает вообще возможности. И почему конкуренция? Если вуз не добрал студента, он не добрал бюджет. Вот что это означает, так чисто практически. Но пока вот, Московский университет выходит, вот это касается и Московского университета, потому что это общий закон. Вот, но пока мы выходим на прежних позициях госзадания, получаем то же, что у нас было и в прежние времена по бюджету. Да, мы так доказываем. Хотя каждый раз это все сложнее и сложнее. Вот ко мне подходила коллега, она преподаватель иностранного языка, говорила о повышении квалификации. Можно ли пройти? Ваш преподаватель. Вот. И я вот ответил, что это тот же вопрос. Госзадания у нас на повышение квалификации нет. Нет, государство не дает. Конечно, в конкретном случае по просьбе ректора университета мы решим. Но это один из вопросов. То есть министерство должно давать госзадания ведущим центрам на повышение квалификации других вузов. Не дают. Вот. Ну и так далее. То есть хорошего здесь тоже мало. Теперь вот по поводу бакалавр-магистр. Я не договорил одну вещь. Вот могло создаться впечатление, что в МГУ такая замкнутая система. То есть вот мы бакалавры, а потом они становятся интегрированными магистрами, и это все свои. Вопрос, а если я из другого вуза закончил бакалавриат и хочу магистром быть в МГУ? Ответ. У нас около 70 магистерских программ для внешних. То есть практически по каждому направлению, которое более-менее востребовано, мы можем. У нас есть отдельные магистерские программы для тех, кто закончил любой другой вуз, любую другую специальность. Он должен выдержать испытания, как положено на магистерскую программу, и прийти учиться. Точно так же, как мы и аспирантов принимаем, не обязательно своих выпускников, а это. Теперь по промежуточному экзамену. Я над этим долго думал. Конечно, вот при интегрированной магистратуре тоже есть 10-15% бакалавров, которые получают диплом и уходят. У нас же нет крепостного права.
вот ты бакалавр, и теперь пиши, иди в магистратуру. Это естественный процесс. Вот я пойду, уеду за границу там, или поеду в другое место, или там буду работать, я нашел работу и так далее. Таким образом, естественный процесс, он идет, где-то около 15%. Теперь по поводу, нужно ли какое-то промежуточное испытание. Мы его формально не объявили, но для оставшихся. Но, конечно, факультет – это очень узко замкнутая система. Она видит своих студентов, и идет беседа. Вот. И ведь магистратура – это уже научное руководство, это уже, так скажем, нужно, чтобы он был вписан в тематику университета, кафедры и так далее. Поэтому я думаю, что мы начнем пока так, чтобы идею закрепить, что мы интегрированный магистр 6-летний готовим, а не отсеиваем, как нам советовало министерство, брать только 15%. Вот. Тем самым это мы похоронили идею интегрированной магистратуры. Вот поэтому я пошел, обдумал такую ситуацию, пока на этот шаг. Вот. Посмотрим, если мы наткнемся на какие-то слабости нашей системы, мы подкорректируем, возможно, таким специальным промежуточным испытанием в виде собеседования с баллами. Ну, наверное, вы действуете правильно, но тут каждый университет сам выбирает. Я знаю об этой системе год плюс год. Вот. Ну, у нас немножко поставлена другую задачу. Становись выпускником элитным. Вот учись 6 лет, но выложись. Но вот те... Да, учись. Сегодня очень много интересных гостей, и за нашей кафедрой, конечно, незаурядная личность. Все это вызывало определенные волнения, но, послушав лекцию, я получила колоссальное удовольствие. Я думаю, что то же самое скажет каждый, кто сегодня находился в этой аудитории. Я понимаю, что в интернете информации очень много, но живая беседа – это совершенно другое. И тем более, что помимо информации здесь было очень много интересных мыслей, которые не просто появляются, они появляются в результате очень длительной работы, большого опыта работы вузовской. Вот, и я, например, хотела бы сегодня выделить вот такую мысль, как необходимость сохранения уникальности вуза, каждого вуза. И вот стремление, скажем, там, копировать другие вузы и так далее, совершенно, наверное, недопустимо. И то, что руководители многих вузов пытаются учитывать исторические условия развития и, может быть, учитывать специфику такого вектора, как общество и университет, культура и университет и так далее, все это очень важно. И в целом идея и модель современного университета очень актуальна и для нашего Абхазского университета тоже. Что касается Московского государственного университета, мы всегда, конечно, осознаем уникальность этого вуза, понимаем, что Московский университет – это мотор, это главный двигатель, это движущая сила в евразийском образовательном пространстве. Я думаю, что в каждом поколении было очень много молодых людей, причем достойных, целеустремленных, талантливых, которые хотели бы стать студентами Московского государственного университета. Вы не только прочитали лекцию, я думаю, что Виктор Антонович сегодня очень достойно, замечательно презентовал достижения Московского государственного университета, масштабы деятельности этого университета. Очень много информации, очень много работы, которой можно подражать, которую можно в хорошем смысле копировать. Спасибо вам большое и удачи в вашей работе. Это была кафедра лекции на абхазском телевидении. До свидания.